Что такое гимнастика тайзо? Чем она таким особенным, допустим, от йоги отличается? Значит, э, гимнастика тайзо, она произошла из японской йоги. Это как часть этой системы современной йоги. Основателем японской йоги был Темпо Накамура. Это японец, профессор по медицинскому, доктор, наук, медицин У него были большие проблемы со здоровьем, поэтому он был заинтересован в изучении каких то специальных оздоровительной систем. Для этого он отправился в Индию нашел различных э, учителей, которые живут, живут далеко в горах. У них очень мало учеников, они не, не зарабатывают деньги, просто практикуют систему для себя. Он долгое время учился у них, потом вернулся в Японию, уже осмыслил это упражнение как врач непосредственно, не просто э, как занимающийся системой. И создал свою на основе свою систему, назвал ее Японской йоги, и у нее есть раздел Тайзо. Этот раздел мы изучаем, этот раздел также. Входит в состав многих моих искусств, таких как карате, жидо, айкидо. В составе этих искусств называют уже айки, тайзо, жидо-тайзо, карате-тайзо, кяго-тайзо. В данном случае мы сейчас изучаем только тайзо для широких масс населения, без применения моим искусством для хорошая оздоровительной системы. Здесь есть медитация, релаксация, упражнения на укрепление мышц, сухожилий, связок, суставов профилактика всех органов, там, за счет массажа. Также здесь есть теория о, о, о меридианов энергии, используя нижний дантен, называется э, кикай. Кикай это море -э ки в первую означает, там хранится жизненная энергия. Для кого полезно заниматься тайзо? Для женщин или для мужчин или для детей? Тайзо подходит для всех, любого возраста, для девушек, для мужчин, для детей, для различных. Для беременных также можно заниматься, но с определенными ограничениями, конечно. Как часто у вас будет занятие? Я думаю, сейчас, пока у нас будет один раз в неделю, мы планируем два-три раза в неделю.